Приветствую всех зрителей на канале Мы Дачники. В этом видео хочу рассказать о своем редукторе Nordic XP, который я поставил в апреле 2022 года. Сейчас конец августа 2023. Причиной замены стал выход из строя редуктора по причине, как я понимаю, очень плохого газа, который был в марте месяце. Ну, это и понятно. Это начало войны, и редуктор у меня лег, да меньше даже, чем за месяц. А поменять я его смог только в конце апреля. Видно, конечно, плоховато, но можно понять, что это Nordic XP. Ставил то, что было, скажу честно, так как выбора в апреле 22 года не было практически никакого, что смог достать, то и было установлено. Моторчик у меня 2-литровый на 150 лошадок. И данный редуктор, как показал год эксплуатации, год с небольшим, вполне сюда подходит. Прошел он у меня уже 9000 с копейками. Я вот как раз собираюсь поменять фильтры. Ну и заодно решил рассказать вам о данном редукторе. За 9000 и год несколько месяцев. Не знаю, правда, какой газ сейчас, но подозреваю, все же не везде качественный. А лил я сюда газ какой? Тут возле моей дачи продают, то есть качество иногда бывало, скажу честно, не лучшее. Но несмотря на это, данный редуктор покамест еще работает. Как будет дальше, посмотрим. А на этом все. И до новых видео.